Сяо-сяо, сегодня я счастлив видеть вас вместе. Инси? Дзяхан, Дзяхан. Сперва позавтракай. Подожду тебя в машине. Дзяхан. Дзяхан, Сяо-сяо, дядя. Фэнмин, это... Что происходит? Папа, это моя хорошая подруга, Инси. Здравствуйте, я Инси. Пришла с вами повидаться. Фэнмин, я устал. Не задерживай ее. Нет, папа, она принесла тебе завтрак. Вот, возьми. Я пойду. Инси, Все в порядке. Все в порядке. папа, позавтракай. Вот так. Ты вчера много выпил, а тебе, наверное, плохо. Давай я дам тебе сегодня выходной. Возвращайся и хорошенько отдохни. Тогда давай я помогу тебе убрать. Нет, нет. Ты устала, я сам. Пойдем. Хорошенько отдохни. Принесу твою сумку. Возьми. Ну, а мне пора на работу. Иди. Отдохни хорошо. Пока. Госпожа Дай, спасибо. Не за что. Увидимся. Хорошо. Дзяхан, я пойду. Пока. Ты свободен? Все в порядке. Я найду место, где можем поговорить. Ладно. Раньше мы много времени проводили вместе. С тех пор, как ты ушел из Бори, мы впервые вот так разговариваем наедине. Извини, в последнее время я был занят. Ничего. Дзяхэн, есть одна вещь, о которой я хотела спросить. О чем? Тебе нравится Ю Сяо-сяо? Между нами происходит что-то очень странное.
Я не могу устоять перед ней. Всегда хочу быть ближе и узнать получше. Возможно, она мне нравится. Похоже. Ты настроен серьезно. Забудь, давай сменим тему. Ты знаешь Хансина? Хансина? Знаешь? Слышал, как Сяо-Сяо о нем говорила. Хэн Син – великий бог индустрии дизайна. Эскизы Юй Сяо Сяо были опубликованы несколько дней назад, и индустрия была потрясена. Все думают, что Юй Сяо Сяо очень повезло, как начинающему дизайнеру. Правда, что ли? Один дизайнер имеет столько влияния. Ты не понимаешь. Несмотря на то, что о нем долгое время не было слышно, после публикации всеобщее внимание приковано к Хэн Сину и Юй Сяо Сяо. И что самое главное, проект Рика Чабу был передан Юй Сяо Сяо. А знаешь, что потом? Я попросила пана из Боре найти аккаунт Хэн Сина. Через 2 дня я получу результаты и посещу проект Чабу. Я хочу честной конкуренции. Звонят из ресторана, и извини. Алло? Привет, брат. Дай-дай позвонила мне и попросила помочь ей проверить аккаунт Хансина. Так что мне делать? Если о тебе узнает, тебе конец. И извините, в нашем ресторане пока нет еды на вынос. Мы исправим это в будущем. На вынос? Что еще за доставка? Брат, если помогу тебе, то солгу ей. Если помогу ей, подставлю тебя. Так что же мне делать? Спасибо за понимание. До свидания. Эй, брат! Эй! Эй! Дзяхэн! Я... Доставка блюд из ресторана? Да. Старый клиент, у него проблемы с памятью. Иногда бывает. Это очень грустно. Очень грустно. Не хочешь перекусить? Разве ты не говорила, что мы давно не проводили время вместе? Ты угощаешь. Дядя Чен, как он там? Уже лучше. Его могут выписать через 2 дня. Это хорошо. Дзяхэн, мне кажется, ты сегодня немного расстроен. Правда? Все нормально. На самом деле, некоторые вещи совсем не такие, как кажется. Я знаю. Знаешь? Возможно, я все еще думал о том, что произошло в больнице. Но теперь, когда я увидел тебя, я все понял. Ты понял? Я понял, что ты заботишься обо мне. Не льсти себе. Тогда я так расстроилась, что не могла дышать. Как я могу узнать, о чем ты думаешь? Ладзяхэн, ты стал плохим. Когда я стал плохим? Как я только посмел оплошать перед чемпионкой города по толканию ядра? Ты
Лодзяхэн, ты невыносим. Почему ты об этом вспомнил? Не шути так. Вернись. Не пугай меня больше так. Сяо-сяо, ты сегодня рано встала. Что ты будешь есть? Я не голодна. У меня еще есть дела. Кстати, как у тебя дела с этим Лодзяхэном? Что ты имеешь в виду? Все хорошо. Просто скажи, что хотел. Ты странный. Я должен тебе кое-что сказать. Ты знаешь, что у него за семья? Говорят, он очень богат. Как ты думаешь, это нормально иметь такого друга? В будущем, если нам не будет хватать денег, мы можем обратиться к нему. Но только не привязывайся к нему. О чем ты вообще говоришь? Я делаю это для твоего же блага. Ты моя сестра, я не позволю тебе страдать. Думай о жизни богатых и мечтай, но не лезь в нее. Я думаю, что ты однажды станешь фениксом. Но так ли легко изменить этого феникса? А то в жареную курицу превратиться. Сам ты жареная курица. Юйвэй, не ты ли его зятем называл? Раньше я думал, что Лодзяхэн был мелким боссом. Только позже я узнал, что он богат. Мы его недостойны. Откуда ты узнал о его семье? Кто тебе рассказал? Ты же не брал никаких взяток? Я не так силен, но мне несложно получить немного информации. В любом случае, мне все равно, с кем ты познакомился. Или что ты ему пообещал. Передай от меня, что мы с Дзяхэном теперь хорошие друзья. Кроме того, я сама буду решать, с кем мне дружить. Быть хорошим другом — это нормально. Но в этих отношениях участвуют два человека, и эти двое должны друг к другу подходить. Тебе не кажется, что Дайэн-Си идеально подходит для Лодзяхэна? Согласна? Они оба родом из одной страны, ведут похожий образ жизни, одни традиции. Если вдруг вы поженитесь, вам придется заботиться друг о друге. А что ты можешь дать Лодзяхэну? Я думаю о твоем сердце. Так вот, чем сильнее становятся твои чувства к Дзяхэну, тем больнее тебе будет в будущем. Может, вам вообще лучше не встречаться? Ты моя единственная сестра, не заставляй меня беспокоиться. Юйвэй, ты слишком много болтаешь. Я не хочу больше говорить. Навещу дядю Чена. Бесишь. Подумай об этом! С тобой что-то не так. Что не так? Пахнет. Пахнет кислым. Кислым? Воняет. Почему я этого не чувствую? Это же запах любви. Это от тебя пахнет кислым запахом любви. Я так и не спросила. Что происходит у тебя с Дзяхэном? Перестань сплетничать. Давай вернемся. Господин Юань будет искать тебя повсюду. Я побью тебя, если ты продолжишь нести чушь. Посмотрим. Что я такого сказала? Не говори глупостей. Перестань притворяться. Сяо-сяо, разве это не сестра Лодзяхэна? Кто? Дзясин. Она здесь. Почему она здесь? Юй-сяо-сяо. Госпожа Ло, свободна? Давай поговорим. Хорошо. Подожди меня здесь.
Это наш первый разговор с глазу на глаз, верно? Да, госпожа Ло. Я не люблю тратить время впустую, скажу прямо. Дзяхэн очень простой человек. Мне все равно, что происходит между вами двумя. Я надеюсь, что отныне ты его не побеспокоишь. Госпожа Ло, я не совсем понимаю, что вы имеете в виду. Я деловой человек, и Дзяхэн будет таким в будущем. Возможно, ты не понимаешь. Мы хотим, чтобы люди вокруг нас были теми, кто может нам помочь. А ты? Сможешь ли помочь Дзяхэну? Я думаю, вы неправильно поняли. Дзяхэн и я просто хорошие друзья. Все не так, как вы думаете. Неужели? У многих пар отношения начинались с дружбы. Можешь ли ты гарантировать, что ваши отношения не будут развиваться? Я не знаю, что может произойти в будущем, но... Я очень забочусь о нем. Похоже, наше сегодняшнее общение было не из приятных. Знаешь ли ты, почему я хочу инвестировать в вашу компанию? Это не имеет ко мне никакого отношения. Меня это не интересует. Как Дзяхэну могла понравиться такая, как ты, госпожа Ло? Если вам больше нечего сказать, я пойду. Это тебе. Негодяй! Дзяхэн? Ты могла бы меня убить, если бы ударила сильнее. Прости, ты в порядке? Это тебе. Мне? Зачем? Разве для подарка нужна причина? Ты все еще играешь со мной? Ну, если и должна быть причина, то это потому, что я вижу, что ты расстроена. Я хотел сделать тебе сюрприз. Ты довольно прямолинеен. Вопрос. Знаешь, почему я расстроена сегодня? Может, из-за меня? Что? Ты скажешь. Тогда пусть он сопровождает тебя. Всякий раз, когда ты будешь расстроена, он будет рядом с тобой. Чтобы ты не оставалась одна. По ночам. Хорошо. Тогда я принимаю его. Я прощаю тебя. Ну, я пойду. До завтра. Береги себя. До завтра. До завтра. Почему мы должны завтра увидеться? Старший, почему ты здесь? Что, не рада меня видеть? Нет. Это не то, что я имела в виду. Утречка, отвезу тебя на работу. Не стоит, старший. Я поеду на метро. Хорошо, я только что из самолета, так что без машины. Тогда тебе стоит пойти домой и отдохнуть. Я пойду одна. Но я специально сюда приехал. Так что давай, пошли вместе.
Подожди. Старший Лу, я слышала, ты вернулся. Да, только вернулся. Ты вечером свободен? Поужинаем вместе? У меня вечером встреча, я занят. Завтрак? Тебе не стоит. Ладно, знаю, что ты не любишь завтракать. Пошли, поговорим по дороге. Пойдем. Поторопись. Хорошо. Старший Лу, я опаздываю. Тогда я заеду за тобой после работы, и мы поужинаем вместе, хорошо? Старший. Разве у тебя вечером нет встречи? Просто вечером у меня есть другие дела. Мне очень нужно поговорить с тобой вечером. Сначала позавтракай. Не стоит, старший Лу. Ну нет, ты должна позавтракать. Если не хочешь жареные палочки, тогда выпей соевого молока. Не стоит, старший Лу. Давай, бери, быстрее. Возьми. Спасибо. Что ты делаешь? Ты в порядке? Я сама. Твоя одежда промокла. Прости, Сяо-Сяо. Не страшно. Старший. Я пойду на работу. Я пойду. Сяо... Красавица Ло, не смотри на меня, как на пустое место. Позволь сказать, я обязательно стану суперзвездой. Не веришь мне? Недавно я познакомился с одним крупным режиссером и очень понравился ему. Он восхищается мной. Господин Юй, вы все сказали? Если да, то давайте перейдем к делу. К делу? К какому делу? Ты имеешь в виду нас? Юй Сяо-Сяо. Смог ее уговорить? Сяо-Сяо, почти. Сказала, ей нужно подумать. Подумать? Подумать о чем? Моя сестра, она всегда была упрямой. Я пытался убедить ее прийти к соглашению и приложил к этому много усилий. Она была немного потрясена и сказала, что ей нужно подумать. Это уже значительный прогресс. Если у нее есть какие-то условия, она может сказать о них. Дело не в условиях, это вопрос времени. Времени. Я могу дать ей время подумать. Но, господин Юй, я не смогу долго ждать. Не волнуйтесь, с моей помощью проблем не будет. Он здесь. Попросите господина Ху поторопиться. И не забудьте сказать ему то, что нужно. Господин Юй, у меня возникли срочные дела. Если на этом все, то можете идти. Рита, проводите господина Юя. Вот так просто уходите? Может, немного поговорим? Господин Юй, пойдемте. Вы реально крутые люди. Девушка, где у вас тут туалет? Мне срочно. Суперзвезда, вам сюда. Здравствуйте, доктор Хон. Рада вас видеть. Вы так сильно беспокоились о Цзэхэне. Все в порядке, это моя работа. Теперь, когда доктор Хон приехал в Чунцин, давайте начнем. Хорошо. Слишком мрачно для такого большого помещения. Чувствуется отсутствие хозяина мужчины. Господин Ло, испытываете ли вы в последнее время какой-либо дискомфорт, вызванный бурной реакцией вашего сердца? Вы могли бы выразиться яснее? Это серьезно? Госпожа Ло,
Состояние вашего брата не очень оптимистично. На первый взгляд, серьезных проблем нет. Но его сердцебиение нерегулярно. Лекарства могут облегчить состояние, но если возникнет чрезвычайная ситуация, боюсь, что здешнее медицинское обслуживание не сможет обеспечить ему хорошего лечения. Полагаю, лучше вернуться в Сингапур для общего лечения. Доктор Хон, ваш медицинский отчет действительно хорош. Дзяхэн, доктор Хон старается для твоего же блага. Давай поедем в Сингапур и займемся лечением, а потом вернемся сюда. Я очень хорошо осознаю свое физическое состояние. Я чувствую, что только здесь я смогу справиться со своей болезнью. Дзяхэн. Привет, мама. Привет, Дзясин. Дзяхэн с тобой? Доктор Хон только что закончил осмотр. Что он сказал? Дай телефон Дзяхэну. Возьми. Доктор Хон, давайте выйдем. Сюда. Ма, Дзяхэн, ты так долго уже за границей. Почему ты не звонишь мне? Я так сильно по тебе скучаю. Как ты себя чувствуешь? хорошо. Когда ты вернешься? Ма, мне здесь очень хорошо. Тебе не о чем беспокоиться. Ты нужен компании. Я верю, что с Ло Дзясин у компании все будет хорошо. Твоя сестра пожертвовала многим ради компании, но компания не может полагаться только на нее. Если бы она действительно беспокоилась о компании, то мы бы не оказались в такой ситуации. Ты поэтому уехала из Сингапура. Ма, я не хочу говорить об этом. Дзяхэн, когда ты повзрослеешь? Я уже повзрослел. Послушай свою сестру. Я буду ждать тебя. Здравствуйте, сколько вас? Я ищу кое-кого. Инси? Почему ты здесь? Я здесь, чтобы увидеть тебя, тренер Чен. Что это? Это сюрприз. Сюрприз? Как ресторан «Панда Хотпот» может быть без панды? Их там еще целая куча. Помоги принести. Доктор Хон, сюда. Спасибо вам. Я не ожидала того, что вы скажете. Это даже лучше, чем то, что мы обсуждали. Госпожа Ло, думаю, вы неправильно поняли. При всем моем уважении, то, что я только что сказал, правда. Недавно он перенес сильный стресс, из-за чего его сердце плохо восстанавливается. Вы говорите правду? В общем говоря, у пациентов не должно быть сильных эмоциональных потрясений. 40% людей, перенесших эту операцию, могут прожить только 2 года. Также многое зависит от физического состояния пациента перед трансплантацией. Судя по тому, что вы сказали, ему будет лучше в Сингапуре. Да. Тренер, я хочу пить. Пить? А ты не хочешь выпить пиво? А ты хочешь? Я не пью, когда за рулем. А ты выпей и не садись за руль. Останься на ужин. Дзяхэн на кухне. У меня есть еще дела. Я не буду есть.
Разве ты не хочешь увидеть старшего Ло в роли работника ресторана? Не перебивай. Спасибо. Кстати, он уже привык к работе. Да вполне. Инси, почему ты здесь? Я привезла кое-что Фэнмину. А ты здесь? Почему? Разве он не уволился с работы? Я попросил его помочь мне в ресторане. Мне нужно идти. Я пойду. Хорошо. Увидимся. Увидимся. Пока. Пока. Здравствуйте, ресторан Панда Хотпот. Куда вы сказали отправить? Студия Хэнсина? Хорошо, я записала. Студия Хэнсина, верно? Хорошо.